Приветствую вас на своем канале. Сегодня будем делать цветок из легкой синтетической ткани большого диаметра. Давайте сделаем смесь из клея ПВА двух частей и одной части акрилового лака для финишного покрытия стен. Это все экологичные материалы, поэтому мы их используем спокойно в своей работе. Тщательно перемешиваем и добавляем небольшое количество любого пигмента, какой найдется у вас. Можно использовать даже акриловые краски или даже краски для детского творчества, акварель. Thank you.
цветка вы можете сделать по своему усмотрению, потому что вариантов сейчас предлагаемых мастерами очень много. В данном случае я использую фоамиран. Это самый такой простой и легкий способ. Ну, вы можете сделать такую серединку, как я вам предлагала в мастер-классе «Мак из шифона». И она будет очень такая праздничная, оригинальная. То есть здесь все на ваше усмотрение. Второй слой мы приклеиваем, чуть-чуть отступая от края первого слоя. Таким образом, фронт цветка у нас будет выглядеть более естественно на расширение. Также приклеиваем третий слой, отступая ненамного от края второго. Ложе я сделала из фоамирана. Не будете совмещать материалы. Ну, можно сделать из ткани. Но учтите, что фоамиран легкий, а ткань может утяжелить рожь.
такой достаточно важный момент – это транспортировка цветка до, то есть, момента его использования. Если вы его не планируете одевать сразу, значит, надо его как-то сложить. Этот цветок не боится вот такого вот складывания. Вы спокойненько его сложили, закрепили мягкой резиночкой. И уже на момент, когда вам необходимо себя украсить, вы снимаете, и цветок очень хорошо раскрывает лепестки и приобретает форму, ту, которую вы сделали ему при сборке. Вот так вот вы его поправьте аккуратненько. Все, и он как свеженький. И для кого интересна вот такая серединка, добро пожаловать на мою площадку Boosty. Ссылка будет в описании. Там мы делаем вот такую вот брошку. И этот способ вам тоже может пригодиться. Что ж, всего доброго, дорогие мои. Спасибо за просмотр. Желаю вам здоровья, счастья, мирного неба и всего самого наилучшего.